И идет по склонам, по траве зеленой, человек влюбленный в Сахалин. Эту песню певец и композитор Игорь Николаев написал в конце 90-х и посвятил отцу, известному поэту-маринисту Юрию Николаеву. Вот уже 20 лет она неофициальный гимн Сахалина. На острове ее слова знает и стар, и млад. Да и в остальной России это одна из немногих действительно известных песен о Сахалине.